пришли в домик в такой, в беседку. Даже для шашлыков мангалы вон стоят какие-то. Ну, залезай, кто в домике живет. Такой столик, лавочки. Можно что-то даже отмечать. Шашлычки пожарить. Привет, кто в домике живет? Кто? Мышка. Мышка косолапая. Мышка Нарушка. Это Мишка ж косолапый, да? Мишка, Нарушка, лягушка, зайчик, лисичка, сестричка. А можно я буду жить, медведь? Можно медведю зайти? Места нету? Он развалится, теремок. Развалится из-за медведя теремок? А ну я аккуратно буду. Нет. Нельзя медведю. Нет, потому что он опять развалится. Развалит теремок. Ой, медведю. А где медведю жить? А где медведю жить? Там? А что там? Там еще на берлоге. Там еще вон домики есть, такие беседки. Еще есть. Сейчас пойдем те посмотрим, да? Беседки. Нарушка? На чайник? А мне кажется, на Буратино похоже. Нехорошая шишка? Ну давай, найди хорошую. Вот, а что ты собираешь? Что собираешь? Хворост? А я думала шишки. Сколько шишек. Много шишек. Собираем. Вон сколько шишек мы насобирали. Вот как много. Что это? Муравейник, правильно. Тут уже муравьишки спрятались на зиму в свои домики. И уже замуровали все. Видишь, какой большой. Видишь, какой он большой. Большой. Не видно там муравьишек? Нету муравьев? Муравьишки, они же уже спрятались на зимовку. Там далеко? Ну да, они живут, только ты палочкой не трогай. Какой огромный муравейник. Что, привидение? Сказал, что там какое-то привидение. Надо посмотреть. Что ты там нашел? Это привидение. Это белый пакет. Осторожно. Кто-то повесит. Тут какая-то яма. Видишь? Это оказался пакет.